Хай, с вами Вика Мэй, и сегодня мы будем опять, как я обещала, играть в говорящую Анжелу, потому что набралось над тем видео 4 лайка, и прошу простить за посторонние шумы, потому что сейчас я нахожусь на улице, чтобы потом мы хотим с Юлей записать сказку с ЛПС. Надеюсь, вам понравится. И приятного просмотра. Вот, сейчас Анжела загружается. И давай уже. Вот. О, какая Анжелка у меня грязная. Сейчас я все сделаю. Анжелка, сейчас все будет. Сейчас надо сначала ее покормить, наверное. Так, кушай, Анжела. Так, надо тебе здоровую пищу. Например, оладушки. Не хочешь? Ну, ладненько. Сейчас я тебе почистю зубки. Так. Ой, пропустила. Вот. Все. Теперь надо тебя помыть. Опа, взрослела. Так. Так, сейчас я ее помою. Так. Монеток не появилось, значит... А, вот все, теперь появилось. Так. А, нет, лучше давай выпьем зельку. Вот. Блин, не успела. Вот. Все. И погладить теперь тебя. Что у нас какая-то грустненькая. Бедняжка моя. Так, сейчас я поиграю в Bubble Shooter. Ах, блин, зеленая монета. О. 3 раза подряд. Фиолетовенький. Прилепляем. Так, и последний. Опа. Еще фиолетовый. Сейчас. Вот. Так, выиграли монетку. Сейчас. Опа. Зелененький. Как-то надо, чтобы подскочило. Вот. Да. Получилось. Вот розовый. Так, голубой. Фиолетовый попадал. Фиолетовый. Еще. И вот еще. Так, розовый. Опа. Попало уже почти все. Ух ты ж. Оп. Еще раз прошу извинить за посторонние шумы. Оп. Так. Опа. Оп. Теперь, блин, не попала. Ну ладно.
Так. Еще розовый. И еще розовый. Оп. Вот так. Вот так можно до бесконечности играть. Ну все, накопила. Накопила монетки. И сейчас я поиграю еще. Ну, теперь она спать хочет. Пускай поспит. То хочет, то не хочет. Ладненько. Еда. Купим ей еды. Так. Ну, отпускай. Печеньками побалую ее. Так. Почистим зубы. И я хочу поиграть в ту игру «Томбик за золотом». Мне подсказали, как называется игра. Так, я вернулась в эту игру. И все, бежим. Опа. Так, бежим. Так. Так. Я сейчас не могу говорить, потому что это так сложно. Держи. Опа. Прыжок. Классная игра. В нее играю я уже недавно. С появлением моей говорящей Анджелы играю я в нее почти каждый день. Оп. Кстати, завтра будет видеоролик обо мне, о моей личной жизни. Мы будем отмечать мой день рождения, и я покажу, как все это будет выглядеть. Нашел золотую букву. Оп, картина. Ух, ой.
Фух, вот я и вернулась, и все. Спать ложись, Анжелка. И лайк поставь, и улыбнись, и, конечно, подпишись. Всем пока. Пока-пока.